я хочу дать некоторую информацию, которая на сегодняшний день более актуальна, и она является, так скажем, необходимостью для нашего населения, чтобы они были в курсе. Начнем с того, что какова сейчас вообще ситуация со строительством на территории Кыргызской Республики. Да, строительство на сегодняшний день динамично развивается, и по итогам 2023 года Кыргызстан является лидером среди стран ЕАЭС в сфере строительства. И по экономическим, так скажем, расчетам на сегодняшний день, по итогам 9 месяцев, рост экономики в сфере строительства составил более 137%. И по итогам 2023 года на территории Кыргызской Республики было введено в эксплуатацию более 1 620 000 квадратных метров, что является рекордным за все существование, можно сказать, нашей республики за последние 100 лет. Самым высоким темпами было это советское время, 1990 год, когда было введено в эксплуатацию более 1 500 000 квадратных метров. А по итогам 2023 года Кыргызстан побил уже свой же рекорд. Кроме этого, необходимо отметить то, что по итогам 9 месяцев за этот год, за 2024 год, было введено в эксплуатацию более 1 700 000 квадратных метров. И мы на данный момент планируем закрыть год с объемом в 2 миллиона квадратных метров. Это с чем связано? Это связано с тем, что на сегодняшний день необходимо обновлять жилой фонд республики. Да, в советское время основная масса строек была в советское время, но мы не должны останавливаться на этом и должны идти вперед, соответственно, уже строить новые жилищные фонды. Строительство, которое было построено в советское время, оно рассчитано на 50-70 лет. И это время уже приходит. То же самое взять последние дома, которые были введены в эксплуатацию, это практически 11 микрорайон, 12 микрорайон, это они были введены в эксплуатацию в 90-м году. И уже, можно сказать, прошло более 30, около 30 лет, и соответственно, никто не обновлялся. И необходимо учитывать то, что в отличие от других стран, у нас в Кыргызской Республике нет управляющих компаний, которые следили бы за качеством этих же домов. К примеру, взять другие страны, то же самое, далеко не будем уходить, в Российскую Федерацию, Республику Казахстан. Везде имеются управляющие компании, которые, начиная от внешней отделки, заканчивая сантехникой, они сами это все обслуживают и смотрят. А у нас таких нет. Мы ограничиваемся только ТСЖ. Это домком, грубо говоря, который собирается определенные денежные средства, чтобы починить, просто поменять лампочки. А что касается управляющих компаний, у нас попросту их нет. И попросту эти дома приходят в непригодность. Что касается самой программы, программы реновации, честно говоря, этим вопросом уже последние несколько лет задаются, и, соответственно, это тоже уже, я считаю, необходимо уже запускать. Честно говоря, вопрос реновации, она поднимался уже последний раз, это в прошлом году, и до этого еще были вопросы. Реновация, это что она за собой представляет? Это реновация называется, это, можно сказать, обновление. Мы же не будем всю жизнь жить, грубо говоря, в тех же советских домах, которые были построены в советское время, и не будем ждать, что пока она рухнет, и, соответственно, мы не должны рисковать жизнью и здоровьем наших граждан. Что касается качества, да, действительно, в свое время строили качественно, но все приходит, у всего есть свой срок. И, соответственно, мы уже подходим к этому сроку. Что касается объектов, которые были построены еще, так называемые сталинки, хрущевки, которые были построены в 50-е и 60-е годы, они были рассчитаны на 50 лет. Но фактически на сегодняшний день живут уже более 70-80 лет.
И хочу вот привести пример того, то, что объекты, вот так называемые Сталинки и Хрущевки, у них нет элементарных вещей, как так называемых фундаментов и обвязочных, так скажем, элементов. Они построены из кирпича, и, соответственно, они не сейсмостойкие. И мы попросту рискуем жизнью и здоровьем наших же граждан. Мы можем это все на примере показывать. Вы можете показать любой дом, построенный в 50-е, 60-е годы. И мы можем это все наглядно через своих же специалистов, экспертов, которые полностью на ваших же глазах это все подтвердят. И напоследок, вот, честно говоря, в конце я готов дать свои материалы, которые ранее были обследованы дома. Вы это тоже можете показать нашему обществу, чтобы они это все, некоторые наши, которые не понимают люди, чтобы и поняли, да, чтобы мы смогли это все довести. И что касается самой программы, честно говоря, данная программа уже работает практически везде, кроме нас, в постсоветском пространстве. В Российской Федерации работает, в Казахстане работает, в Узбекистане работает. Взять то же самое город Москву, город-герой Москвы, вот, Российской Федерации. В свое время, когда начинали сносить крупнопанельные дома, хрущевки, сталинки, да, действительно, люди возмущались. Но на сегодняшний день, по моей информации, там люди сейчас в очереди стоят, чтобы им предоставили новое жилье, и, соответственно, они могли отдать свое старое жилье под реновацию. Люди в очередях стоят. В первую очередь это касается регионов или же Бишкека? Ну, давайте начнем с того, что где это все больше необходимо. Мы на данный момент за счет этой программы реновации мы только начали говорить, и мы решили таким образом, чтобы это все было открыто и честно, и, соответственно, без каких-либо рисков кому-либо. Мы на данный момент это все на стадии разговора. Как таковой сейчас на данный момент конкретной программы, либо утвержденной программы, ее нету. Мы планируем это все на следующем году вот, начать. С января месяца хотим начать эту программу, чтобы она в дальнейшем заработала. Предполагаем следующим образом: любой квадратный метр, который подпадает под реновацию, он должен быть обеспечен другим квадратным метром. Готовым? Да, то есть готовым, либо, я не знаю, денежным в эквиваленте и другое. Вот то же самое взять те дома, которые на сегодняшний день наши строительные компании строят. Они каким образом это все строят? Они все на частных территориях некоторые строят. Они идут, договариваются с владельцем индивидуального жилищного строения, так называемого ИЖС, договариваются, покупают у них этот дом полностью и договариваются следующим образом. Либо они сразу денежном в эквиваленте отдают строительной компании, либо, так скажем, предоставляют квадратные метры в этом же доме, либо в другом доме. То есть на данный момент эти механизмы попросту нигде не прописаны и ничем не регламентируются. И, соответственно, земельные участки, то же самое жилплощади, они из-за этого, можно, из-за бесконтрольности и из-за того, что нет каких-либо механизмов, мы на данный момент оставили это все под самотек. И, соответственно, жилищный фонд на сегодняшний день у нас растет цена. И из-за этого у нас квадратный метр практически поднимается до 2,5 до 3 тысяч долларов. То есть, тем выше покупают, тем, соответственно, они дорого и продают. Тем выше и продают. И, соответственно, необходимо ввести какой-то хоть механизм, чтобы это все было выгодно и, в первую очередь, нашим гражданам, и, во-вторых, уже субъектам предпринимательства, строительным компаниям и другим, так скажем, заинтересованным лицам, чтобы они это все могли в рамках какого-либо нормативного правового акта, закона, чтобы это все регламентировалось и чтобы это все было под контролем. То же самое бывают моменты, когда мы неоднократно сталкиваемся с вопросами, когда люди не могут въехать в свою квартиру, так скажем, так называемым долгостроем. Из-за чего это все происходит? Из-за того, что некоторые объекты, они попросту подпадают под объекты судебных разбирательств. Один из таких примеров, вот, я вот точно адрес не могу сказать, это вот Медерово, Советская, там недалеко есть высотный дом, недостроенный.
Там каким образом? В свое время владелец этого земельного участка, там стоял обычный особняк. Владелец этого особняка решил продать свой земельный участок и свой, так скажем, свой дом строительной компании. Строительная компания приобрела ее. Начали строить, убрали этот особняк, начали строить высотный дом, начали продавать и так далее и тому прочее. И потом в конце выясняется то, что там есть проблемы, и прежний владелец начал судиться со строительной компанией и наложил арест в судебном порядке. И, соответственно, это строительство попросту встало. И никто не может ее закончить. Ни строительная компания, ни сам владелец этого земельного участка, ни владельцы, которые купили квартиру. Мы, можно сказать, отпустили под самотек, и, соответственно, возникли такие проблемы. Вы уже посчитали, в каких квадратных метрах старых домов идет речь? Да? Если вы приводите пример о реновации жилья частных домов, здесь же идет о многоэтажных, о многоквартирных домах, десятки, сотни семей, жильцов должны будут освободить эти места для того, чтобы на их месте построить новые дома. Да? Я понимаю, что об этом еще пока преждевременно, наверное, говорить, но вы, наверное, уже об этом подумали. Куда им нужно будет уходить, какой законопроект, какие условия примерно будут обговорены? Можете представиться, пожалуйста? Манас Аджигитов, телеканал «Настоящее время». Настоящее время? Да. Ну, честно говоря, вот давайте не будем, так скажем, искать. Не, я не ищу, я вам сразу интересуюсь. говорю, я вот хочу вам сразу Да. предостеречь о том, что я уже ранее ответил на этот вопрос. Я вам сказал, любой квадратный метр должен обеспечиться квадратным метром, либо денежным в эквиваленте, либо в жилом, так скажем, квадратным метром, прежде чем производить эту реновацию. А вы мне сейчас задаете такой вопрос, так скажем, куда должны освободить, когда должны освободить и куда они должны идти. Я вам еще раз хочу сказать, уважаемые журналисты, мы привыкли таким образом, то что вот мне, честно говоря, вчера тоже неприятно было, когда один из таких ведущих, так скажем, сайтов сказала то, что анонсировала, Орнтаев анонсировал уже как бы реновацию. Мне, честно говоря, неприятно было. Это все я вам еще раз хочу сказать, это все сейчас на разговорном этапе, на обсуждении. И, соответственно, эти все механизмы будут прорабатываться. Но в любом случае, одно ясно. Любой квадратный метр, подпадающий под реновацию, он должен быть обеспечен другим квадратным метром. И либо денежными средствами, которые, так скажем, достойны эти квадратные метры, которые подпадают под реновацию. Можно сказать, чтобы владелец объекта, подпадающего под реновацию, он должен быть в первую очередь доволен. Мы это все дальше будем прорабатывать. Но в любом случае нельзя оставлять под опасностью, так скажем, тех самых жителей, которые на сегодняшний день проживают в старых домах. Вот хочу вам привести пример, можете даже обратить на экран, откройте, пожалуйста, вот картинки, которые я вам давал с утра. Это все мы дадим, вот смотрите, здание, вот построено трехэтажное здание, кирпичное здание, год постройки 55-й год, фундамента нет, фундамент является так называемым бутовым, то есть когда поставили камни, грубо говоря, цементным раствором, без каких-либо армирований и так далее, и на нем же построили трехэтажное здание. Какова она будет сейсмостойким? Она же попросту не сейсмостойким. Ладно, что с ним, с фундаментом. У нее нет элементарных обвязок. Армирование бетонных конструкций попросту отсутствует. И, соответственно, она несет, так скажем, при первом же землетрясении, она может обвалиться и попросту раздавить людей. То же самое вот объект расположен, вот наши ребята изучали, вот открывали, год постройки 57-й год, вот открытые вот фотографии, мы это все готовы дать. Здесь то же самое, отсутствует фундамент. Вместо фундамента там выложено просто жженый кирпич. А кирпич со временем она теряет свои свойства. И, соответственно, о каком речи может идти о том, чтобы она сейсмостойкая или и так далее и тому прочее.
То же самое, вот, год постройки 54 год, еще одно здание. Отсутствует, так скажем, фундамент бутовый. То есть это когда камни выложили цементным раствором, без армирования. О каком количестве примерно объектов идет речь в Бишкеке? Ну, честно говоря, по моей информации, в Бишкеке в советское время было введено в эксплуатацию более 1500 высотных домов, и которые состоят в реестре. И, соответственно, из них, если даже не львиная доля, ну, хотя бы те объекты, которые были построены до 60-х годов, до 70-х годов, можно сказать, это уже все надо выбирать. И, соответственно, вместо них строить уже нормальные дома. Здесь я еще хочу подметить то, что есть еще крупнопанельные дома. Крупнопанельные дома, они уже были построены со всеми технологиями. То есть там и с использованием арматуры, бетона, обвязок и так далее и тому прочее. И, соответственно, они уже являются, так скажем, сейсмостойкими. А что касается объектов, вот так называемых сталинки и хрущевки, которые были построены не из простого кирпича, они являются не сейсмостойкими. И мы предполагаем таким образом вести эту работу, чтобы первоочередно уже заниматься с теми объектами, которые уже не являются сейсмостойкими. И, соответственно, их уже менять на нормальные квадратные метры в нормальных жилых комплексах, чтобы люди просто жили в нормальных условиях. Если даже вот зайти в подъезд, ну, и здесь сидящий кто-нибудь есть, который живет в домах, вот, построенных в советское время? Есть? В Востоке 5, 105 серии, Ну, панелька. Панелька. Да. Вот просто для себя просто приведите пример, каково вообще заходить в подъезд этого дома и заходить в подъезд нового нормального построенного дома. Ну, пока возможность не позволяет, а так бы обновил жилье. Ну, Ну, вот вы же хотите же обновиться же, правильно? Ну, честно, Нет, вот вы давайте, согласны. мы с вами открыто разговариваем. Вы почему-то в журналистах видите каких-то, знаете... Нет, я никоим Я, образом. наоборот, понимаю вашу Да, я программу. никоим образом Да. это не вижу. Вот я просто хочу довести ту имеющуюся информацию для народа, чтобы не надо бояться таких обновлений. Вот то же самое, когда в сельской местности, либо, так скажем, то же самое социальные объекты. Почему люди начинают вот говорить, вот школа разрушается, аварийная. Ну, на сегодняшний день, конечно, аварийных уже стало намного меньше, тоже дадим информацию. Но в любом случае, когда это касается социальных объектов, мы говорим то, что нужно поменять и построить новую, а когда это касается уже своего жилого фонда, это никоим образом нельзя трогать. Давайте будем уходить, если обновляться, надо обновляться полностью. И строить уже те же самые нормальные, так скажем, высокотехнологичные объекты. Что касается по сейсмостойкости и по контролю за качеством строительства, на данный момент это у нас, можно сказать, уже каких-либо проблем нету, честно говоря. Да, бывают определенные строительные компании, которые не соблюдают элементарно технические нормы, но в любом случае это все производится под тщательным контролем. У нас есть специальная служба, которая на месте выезжает, принимает этапы, так называемые этапы строительства. Есть лаборатория, где любая строительная компания, прежде чем использовать какие-либо материалы, она должна пройти сертификацию. Есть целые институты, институт сейсмостойкости строительства, который непосредственно занимается вот расчетами. Мы на данный момент выкупили, так скажем, современные американские программы, так называемые ETAPS и PLAXIS, которые уже рассчитаны на высокотехнологичное строительство. У нас на данный момент в госэкспертизе работают 3 программы. Это ЛИРА, ETAPS и строительство. Это все рассчитано, эти программы рассчитаны на производство контроля при проектировании жилых домов либо объектов. Мы на сегодняшний день возобновили и отремонтировали, поставили на место все оборудование, которое раньше было выведено из строя Института сейсмостойкости строительства, где мы можем производить определенные, так скажем, искусственные землетрясения для определенных объектов. Мы на данный момент произвели ряд реформ в сфере в целом строительства, в частности, вот, к примеру, по лицензированию. Вот я вот сегодня утром, изучая вот вопросы данного вообще вопроса, да, в целом, столкнулся с такой заголовкой, когда
наши уважаемые депутаты открыто объявляли о том, что сертификаты, лицензии продаются. Мы на данный момент от этого ушли. Мы на данный момент, честно говоря, произвели реформу, когда сертификаты либо лицензии уже невозможно купить. Но то же самое, раньше как было по лицензиям в строительной компании? Человек приходил, платил 1000 сомов госпошлины, брал лицензию и, выходя уже из госстроя, уже объявлял на сайтах о продаже лицензии. А сейчас этого нет. Мы это все точку поставили. Кто хочет строительством заниматься, да ради бога, мы готовы им всем помочь, но без каких-либо коррупционных элементов и чтобы это все работало честно. Возвращаясь к реновации, как это вообще происходить будет? Ну, то есть, если снесут вот эти 4-этажки, хрущевки, на их месте будут высотные дома, сколько этажей будет? И где в это время будут жить вот эти люди, которых собирается поменять? Ну, и касательно вот этого же вопроса, вот еще раз хочу отметить, мы должны дать в двух формах. В первую очередь это с вовлечением инвестиций, и во-вторых, это, скажем, вовлечением государственных денежных средств. Каким образом это все происходит? Ну, к примеру, инвестор приезжает, он хочет под программой реновации, хочет купить земельный участок, либо старое жилье, для того, чтобы построить на месте уже более, так скажем, современный либо комплекс. Да? Он обращается в соответствующий орган, определяемым этим же законодательством, и получает возможность выкупа для этого же здания. И, соответственно, этот человек идет, уже договаривается с этими лицами, которые там живут, выкупает у них квартиру, либо обменяет, либо дает денежные средства. Ну, главное, чтобы человек был доволен. И, соответственно, после этого он сносит и начинает строить свой, так скажем, положенный, согласно генерального плана, либо проекта застройки, объект, который там предусмотрен. То есть очень просто. Мы это все сейчас на данный момент работает, но где негласно. люди будут жить в это время? То есть им предоставят какое-то жилье? Я вам еще раз хочу сказать, договаривается с человеком, чтобы он был доволен. Выкупает, предоставляет ему новую квартиру, производственное помещение, либо свой дом, я не знаю, ну главное, чтобы человек был доволен, я вам еще раз хочу отметить. И это все мы пытаемся это просто на законодательном уровне регламентировать. Это все работает на данный момент. Понимаете? Это все открыто работает, никому не секрет, но это все должно быть зарегламентировано. И чтобы за этим был контроль, мы этого и добиваемся. На данный момент вот то же самое взять, вот далеко не будем уходить. Ну, к примеру, взять, ну я не знаю, вот за окном, если посмотреть, там есть новые высотные дома. Раньше же на их же месте стояли же обычные дома же, правильно, барачные дома. Строительные компании пришли, выкупили эти барачные дома и построили нормальное, так скажем, новое жилье. То есть после упорядочения, можно сказать, будет какой-то контроль со стороны государства, да? Да, чтобы инвестор да. мог обеспечить и гарантировал, чтобы все стороны были довольны. Вот, правильно. Вот, Скажите, правильно. когда примерно ожидать вот тот законопроект, который вы предложите, Георгий Евгеньевич, по реновации? Ну, на данный момент мы над этим работаем. Честно говоря, у нас есть уже драфтовые варианты, несколько вариантов. Ну, на данный момент в целях, так скажем, недопущения каких-либо проблем, мы это все пока не выкладываем. Это все на стадии разработки. И думаю, в следующем году мы планируем уже запустить эту, так скажем, законодательную норму. Но мы должны уже прийти, я уже считаю, то, что мы уже пришли к этому времени, уже когда уже надо это начинать в реальном виде. А вот принцип реновации, он каким будет? Например, есть исторический, грубо говоря, центр города Бишкек, где очень много хрущевок, сталинок. Если с ними договорятся эти инвесторы о сносе, о замене или так далее, что инвестор может нам построить? Только бизнес-центр или только он должен еще и жилой фонд? Это все будет построено согласно действующего генерального плана, либо проекта застройки этого же района. Без этого, по
просто невозможно будет А построить. будет какой-то единый вид этих домов? Ну, то есть у вас есть какие-то Да, это условия? называется дизайн-кодом. Дизайн-код на сегодняшний день города Бишкек принят. И на основании этого дизайна-кода мы в прошлом году, когда я был, будучи вице-мэром, мы приводили в порядок наши же центральные улицы. И, соответственно, согласно этого дизайн-кода и есть архитектурно-градостроительный совет, где определяется внешний облик, где определяются, так скажем, все необходимые требования для того, чтобы начать строительство. Emin şu renovasyon boyunca Kırıkçı'da kısaca söz veririz. Может, давайте переведите, я, честно, я сам болею просто, и из-за того, Скачать что вопрос. вчера такой этот был ажиотаж, из-за этого вот сегодня решили вот отдать маленькую, так скажем, пресс-конференцию. Ну, для объективности, наверное, давайте вот хочу еще кое-какие моменты показать вам. Мы вот включили на экране. Это у нас реестр строящихся объектов. Если дадите разрешение, вот взять, к примеру, вот, номер 2. Любой откройте, вот там несколько 2 выходит. И здесь выходит объект. То есть мы можем этим посмотреть, законно ли строится или незаконно строится данный объект. То есть этот объект законный. 19-этажный жилой дом с нежилым помещением, подземным автопаркингом. Имеется, вниз еще спустите вот галочку вторую. И здесь уже выходят конкретные данные. Газа нет, вода центральная, отопление децентрализованное, то есть автономно. Многоэтажный, многоквартирный жилой дом. И какая фирма строит. И общество ограниченной общественности Марат Прогресс. Еще увеличьте картинку. Галочку уберите вторую. Закройте. Вот незаконный просто покажите, где красным говорит. Вот, к примеру, вот один из таких красных. Вот, пожалуйста, многоквартирный жилой дом, Остопрак, 12 этажей. Значит, это незаконный объект. То есть любой человек, когда хочет купить квартиру, он может посмотреть по нашему сайту, где уже все имеется. И не ходить там, можно сказать, там, не обращаться к юристам, а уже здесь определить, на бесплатной основе. Ну вот этот, если конкретно вот этот дом, он же уже введен в эксплуатацию, там люди живут. Нет, люди живут, но фактически Он не может продать. нет, объект незаконно построен. Мы же постоянно объявляем вот, через свои пресс-службу о том, что имеется, сколько имеется незаконных объектов на территории города Бишкек, либо там по всей республике. И, соответственно, это все карта с этим списком привязана. Здесь можно посмотреть, объект законно строится или незаконно строится, и чтобы не рисковать нигде. Понимаете? Кроме этого, на этом сайте у нас имеется, вверх поднимите, пожалуйста, данные о том, что у нас вообще происходит. Вот реестры строящихся объектов, онлайн лицензирование, реестры выданных лицензий. Здесь все можно посмотреть. Вот что за компания, к какой компании человек обращается. Вниз спустите, пожалуйста. И здесь уже наши цифры, что у нас вообще строится. И откройте сайт ДГЖС. Второй. Это вот сайт Департамента гражданского и жилищного строительства, который занимается строительством социальных объектов. Вообще, каким образом это все происходит и каким образом она оцифрована. Вниз спустите. Вверх, вот, к примеру, ну, давайте не из Бишкека, Ошская область откройте. И автоматически выходит Штоузу. И вот, к примеру, ну, я не знаю, ну, какой-нибудь там, вот, ну, Карасу, 12-й откройте, 12-й пункт. Вот, пожалуйста. То есть онлайн мы можем наблюдать компанию, так скажем, строителей социальных объектов, которые мы сами же строим. Вниз еще спустите, другие еще объекты откройте. Вот, к примеру, вот Папан, да, 15-й. Вверх поднимите до конца. Где это находится? Это в первую очередь. Второй, вниз. И с правой стороны имеются данные, какая компания занимается, какая стоимость, что вообще строится и так далее и тому прочее. Вниз спустите и камеру включите, пожалуйста. И можем наблюдать, вот строительство идет. То есть объект строится или не строится. Это все в онлайн формате. Это на данный момент. Вот, пожалуйста. Время 11:39.
Так что, уважаемые журналисты, еще есть вопросы, мы готовы ответить. Вот по поводу коммуникаций, там будут менять полностью вот эти коммуникации, которые старые, там, Где? на месте старого дома по вот, программе реновации. И будут к центральному отоплению, к канализации, все это будет меняться, или будут старые вот эти трубы, или что? Давайте Очень начнем вот сложно. за счет коммуникации. Коммуникации на данный момент у нас по городу Бишкек, либо вообще во всех других городах, они уже, так скажем, изжили свои. Коммуникации когда меняются? И когда подводятся новые коммуникации? В первую очередь, когда есть новые объекты, новое жилье. Понимаете? Люди, которые живут в старых домах, их никоим образом не сможешь попросту заставить, либо попросить, чтобы они поменяли коммуникации. Никто их менять не будут. Ну, давайте открыто не будем, далеко не будем уходить. То же самое дома, в которых они сами живут. Внутрь заходишь, все идеально. Но снаружи, ну, думаешь, это объект как прошлого века, наверное. Ну, на внешнюю сторону никто не обращает внимания. У нас вот и один из таких больших минусов, это у нас вот именно в этом. Никто не смотрит за наружной частью этих же домов. Никто не меняет провод. Никто не меняет стояки, которые внутри канализационные стояки. И никто не хочет выходить за пределы своей квартиры, чтобы что-то отремонтировать. Элементарно, когда подъезды кто-то ремонтирует, ну это уже через скандалы и, можно сказать, через такие проблемы. Да, я сам когда-то вот в 2018 году, когда я снимал вот квартиру в одном из таких советских домов, девятиэтажки, попросили собрать денежные средства для того, чтобы сделать ремонт подъезда. И знаете, сколько собирали эти деньги? Ну, сколько там, 30 квартир, да, грубо говоря. Год собирали. Год собирали, чтобы подъезд просто отремонтировать. У кого-то денег нет, кто-то не хочет, кто-то не в хороших отношениях с домкомом, кто-то вообще, можно сказать, я извиняюсь за выражение, попросту плевать на подъезд. Ну, а реально надо сказать. То же самое лифты. Ну, сколько проблем было с лифтами, правильно? Люди, честно говоря, умирали от этих лифтов. Ну, никто не хочет менять. Все старое. И, соответственно, когда уже по программе реновации, я так считаю, то, что когда по программе реновации, когда будут выкупать, они на это не будут смотреть. Они просто будут, так скажем, жилые квартиры, жилые площади выкупать, и все на этом. Вопрос исчерпан, да, грубо говоря. Нету проблем, чтобы старое ремонтировать. И такая же ситуация с коммуникациями. Да, со стороны мэрии города Бишкек, либо других коммунальных служб меняются центральные, так скажем, направляющие линии этих же коммуникаций. Но дальше от этих центральных больше никто не хочет ремонтировать. Понимаете? Да, в прошлом году, к примеру, со стороны мэрии города Бишкек окончено строительство одного из линий подвода к саночистке по канализационной системе. Это вот когда по Некрасово, так называемой улице, и по Фучика вниз подводили целую, скажем, да, вот диаметр забыл, примерно 2 метра новую канализационную сеть. Да, центральные меняются. Но подключаемые к этим никто не хочет менять. А когда уже новое строится, там уже, соответственно, новые технические условия идут. И, соответственно, новые, так скажем, линии будут подводиться. Это все будет уже нормально работать. Если вот я эту коммуникацию как вижу, как можно сказать, человеческие артерии, да? Когда что-то забито, то есть кровь не идет. Правильно? Такой вопрос, Нуран Кемерович. Какие-то сталинки или хрущевки в свое время какие-то видные деятели там пожили, да, и они имеют статус исторического памятника, можно сказать. Да, они будут выведены из этого списка, как будет этот регламент отрабатываться? Ну, касательно объектов, которые введены в реестр исторических памятников, с этими объектами уже более сложно.
я открыто скажу, с ними уже через соответствующие государственные органы нужно будет получать разрешение, если есть такая необходимость. Но хочу обратить внимание, вот то же самое взять здание Министерства культуры. Да, это памятник исторического значения. Да, было построено там, если не ошибаюсь, в 30-х годах. Мы ее ремонтируем, за ней смотрим. Понимаете? Из-за этого она будет стоять. А на сегодняшний день в частном секторе, в частных домах, никто за этим не смотрит, понимаете? Проблема у нас в этом. Если бы смотрели бы хорошо, к примеру, ремонтировали все хорошо, ухаживали за этим домом, она еще будет стоять. Но фактически на данный момент этой работы у нас не производится. Когда коммунальные службы, то же самое мэрии города Бишкек, к примеру, подходят, чтобы элементарно побелить и покрасить фасад здания на бесплатной основе, люди же против выходят же этого. Я вам честно скажу, вот один из таких примеров можете даже в интернете посмотреть. Я говорил об этом и делал вот напротив здания, где нарисованы мурал Тугельбая Садыкбекова. Ну, здание вроде хорошо выглядит, правильно? Это после ремонта, когда на спонсорские деньги, это была моя инициатива, чтобы на спонсорские деньги отремонтировать фасад здания. И чтобы отремонтировать этот фасад здания, знаете, сколько нервов шло? Там оттуда выходили люди, которые требовали, чтобы вообще мы не подходили, не трогали. Мы на бесплатной основе всем балкон утеплили, фасад покрасили, то есть привели элементарный, так скажем, вид. И повысили, можно сказать, людям стоимость их квартиры. Вот то же самое взять два дома, расположенного по проспекту Масалиева. 3 дома, 3 богатыря называется. Напротив парка Дружбы. Дружбы или как? Вот пересечение улицы Абдрахманова, то есть Советского и Масалиева. Там 3 девятиэтажки есть, насколько помню. Когда мы хотели отремонтировать фасады этих зданий, нарисовать там муралы видных наших деятелей, как того же самого Масалиева, Турдакума Субалиева, Исхака Разахова, на бесплатной основе, там люди готовы просто были выложить, так скажем, несколько миллионов сумм, просто люди вышли против. Сказали, нет, нельзя трогать, это частная собственность. А оказывается, интерес в том, что они сдают эти пространства под рекламные конструкции. Но никоим образом не хотят привести в соответствие эти же дома, внешний облик. Да, я уверен, внутри 99, если там 100 квартир, 99 из них идеальный ремонт внутри, все хорошо. Но снаружи же никто не смотрит же на это. Никто не собирается делать там ремонтные работы элементарно фасадов зданий. То же самое взять, да, конечно, в других городах на постсоветском пространстве то же самое. Ташкент. Почему мы гордимся, когда мы ездим в Ташкент, мы удивляемся, там красота, все чисто, аккуратно и так далее и тому прочее. Ну, потому что там люди на государственном уровне выделяются денежные средства, чтобы покрасить, побелить эти фасады. То же самое вот взять город-герой Москвы. Да? Там тоже государство выделяет денежные средства, чтобы отремонтировать фасады и так далее. Ну, на данный момент, да, мы пытаемся, в свою очередь, так скажем, выделить денежные средства, и чтобы это все было красиво и чисто. Но люди попросту, так скажем, некоторые из них, не все, конечно, но некоторые из них не хотят этого. Не хотят, чтобы государственные органы подходили к этим домам. Проблема у нас в этом. Сам принцип реновации, вы как вы видите? Вот, например, вы определили какой-то список домов, которые подлежат сносу. Инвестор приходит, он сам выбирает или государство само предлагает, что вот есть, начните вот с этих домов, или с этой улицы, или с этого микрорайона? Но я считаю, что это необходимо подвести с того технического, в первую очередь, с технического состояния домов. То есть мы должны решить проблемы наших граждан, которые проживают в этих домах в аварийных условиях. В первую очередь они были заинтересованы, то есть первоочередно их должны поставить, чтобы эти дома, этих жильцов переселили на
комфортные, так скажем, условия. А в случае, если ТСЖ и жители не соглашаются с условиями инвестора, то как быть в этом случае? Ну, если с условиями инвесторов, но в любом случае я еще раз хочу отметить то, что необходимо принять такой нормативный правовой акт, который будет обязывать делать то, что хотят наши граждане в первую очередь. Это мы ставим интерес. Свой Нет. потолок стоимости. Можно я расскажу? Мы хотим сделать таким образом, чтобы наши граждане в первую очередь были довольны. И это было, так скажем, в интересах наших граждан в первую очередь. И во втором только очереди уже интересы, так скажем, инвесторов. То есть если они не захотят, чтобы сносили их дом коллективно, то есть их дом не будут трогать или как? Ну да, это же их не собственность. Мгм. То есть никто не будет покушаться на частную? Нет, никоим образом. Мы просто даем механизм для того, чтобы инвестор, либо государство могла договориться с жильцами этих же домов, чтобы обоюдно было выгодно. Должен быть конкретный механизм. Не какой-то там документ, который будет регулировать, там, чтобы она отобрала у этих граждан. Нет, никоим образом. А нужно сделать, чтобы это все было честно и никто, чтобы не страдал от этого. Ни инвестор, ни граждане и так далее. А вот если стройкомпания все-таки согласится, ну то есть они договорились и обманет жителей, может не выплатить их, как их будут наказывать? Ну, то есть будет государство регулировать? это? Есть уголовно наказуемая статья в Уголовном кодексе, насколько я помню, 204 статья мошенничества. Правильно? Ее никто не отменял. Но основной принцип получается, что все это добровольно. Ну да, само собой. То есть государство никак не будет принуждать ТСЖ. Нет, таким образом. Да, есть моменты, когда в некоторых государствах государство принуждает. Но мы должны также уйти от того, то, что, к примеру, взять, я знаю такой объект, когда строительная компания, ну, Сталинка, да, старое такое здание, когда строительная компания, там оказывается около 10 квартир всего. Строительная компания пришла, у 9 их выкупила. Но один человек не хочет продавать. Понимаете? Один человек просто отказался, говорит, нет, я не буду. Либо ставь там баснословно денежные средства. Она просто потребовала там за квартиру, которая стоит 60 тысяч, там 70 тысяч долларов, она потребовала там чуть ли не под миллион, да. Заплатили? Строительная компания просто отказала, говорит, ну, живите, будем ждать просто человека. Но в случае, если ТСЖ отказывается, Но уже при этом мы должны этим же нормотворческим документом мы должны сделать таким образом, чтобы наши граждане тоже не манипулировали этими объектами. То есть нужно ввести конкретную, так скажем, сумму, чтобы всем было выгодно. Понимаете? Чтобы каких-либо манипуляций со стороны, в первую очередь, застройщика и со стороны граждан таких не было. Чтобы каких-либо мошеннических действий, либо, так скажем, манипуляций с целью обогащения. Все должно быть честно и открыто. То есть тогда институт оценщиков должен быть. Ну, это само собой, да, институт оценщиков на сегодняшний день у нас в республике, она прекрасно работает. Мы сами обращаемся, честно говоря, и да, действительно дают свои, так скажем, рекомендации, свои заключения, что где стоит. Мы от этого никуда не собираемся убегать. Еще вопрос, пожалуйста. По-моему, вот напротив здания Джолор Кенеши стоят вот эти сталинки. Речь идет обо всех сталинках и хрущевках, как я понимаю. По Молдобаеву целая цепь хрущевских домов. Это все, конечно, дела инвесторские, но в законопроекте именно вот эти, вы говорите, коридоры будут установлены, да, чтобы и инвесторы не борзели, чтобы сами жильцы тоже не борзели. Да. Вот, ну, давайте вот, кроме этого, сейчас я, ну, некоторую, так скажем, покажу, Да. диаграмму, можно сказать, либо схемы, по которым, какие у нас проблемы возникают. Ну вот, улица, ограниченная, там, определенный квартал, да, ограниченными определенными улицами. Здесь стоят, грубо говоря, 4 дома. Квартал. Да, квартал, да? Ну, построены в советское время. Вот. Это дома жилые. Ну, можно сказать, ну, один из них, два из них. Один из них трехэтажный, второй
один двухэтажный, там и по 24 этажа, да, здание стоит. Хрущевки. Да. И этот квартал занимает, ну, образно говоря, ну, скажем, 5 гектаров земли. И здесь, если посчитать по квадратуре, эти 4 здания дают общую, так скажем, полезную площадь в виде, ну, образно скажем, 10 тысяч квадратных метров. 10 тысяч квадратных метров. Да, это было спроектировано в советское время. Но если по нынешним нормам, либо, так скажем, если этот же квартал отдать под реновацию, наши застройщики, либо инвесторы могут построить здесь не 10 тысяч квадратных метров, а 100 тысяч. Правильно? Те же самые четырехэтажки уже поднять, ну, до разрешенных, до 18 этажей. Правильно? И, соответственно, уже появится дополнительный жилищный фонд. И эти же жители могут переехать там, я не знаю, грубо говоря, если здесь 200 квартир, строительная компания за эти 5 гектаров, ну, готова сразу отдать там эти 200 квартир. Готовым уже, там, я не знаю, в другом районе, да, грубо говоря, более престижном районе. А как-нибудь ограничивать их будут? Они же могут и 200, и 300 тысяч квадратов. Это все ограничивается архитектурно-техническими нормами, которые на сегодняшний день работают. Это 39-е положение, это закон о градостроительстве, и это и положение 240-е положение, где конкретно уже указаны все технические нормирования. То есть это все работает на сегодняшний день, но без, так скажем, контроля со стороны государства. Ну, к примеру, взять, ну, давайте далеко не будем уходить. Я вот сейчас сам живу в одном из таких домов, которое было построено в 18, то есть в 19 году, было введено в эксплуатацию, в 19 году. В одном из, адрес не буду называть, в целях, скажем, безопасности, ну, дом новый, панельный. Я ее купил, сразу говорю, в 19 году. Мы живем на месте. Там 9-этажный дом, 2 дома, которые раньше на земле, которое было построено на земле, раньше стояло 2, так скажем, особняка. Строительная компания, когда я разговаривал, ну, почем вы купили, как, просто поинтересовался, они мне сказали, то, что вместо этих домов, жилых, так скажем, особняков, строительная компания отдала практически, можно сказать, 20% каждого из этих домов. По 20%. А если экономику посчитать и, соответственно, те же самые хрущевки, сталинки, это все, если расчеты сделать, оно так и будет выходить максимум 15-20%. Мы должны контролировать свой рынок. Ну, 20% этого 9-этажного дома отдали, да, частным лицам. Но они сами договорились, без участия государства. Понимаете? А если это все контролировалось бы со стороны государства, оттуда и поступили в налоговое отчисление в первую очередь за продажу этих же домов. Это же человек что-то выигрывает, продавший, правильно? Соответственно, уже будет конкретный контроль, что он продает, кому продает и так далее. В-третьих, мы могли бы уже скорректировать, чтобы эта строительная компания должна же еще развиваться, же там тоже наши граждане работают. Мы могли бы, может, там чуть-чуть снизить, если даже там, если не на 10, ну хотя бы там на 2-3%. Уже ввести, так скажем, кадастровую стоимость. Это все было под контролем. И, соответственно, и строительной компании было бы хорошо, и продавцу было бы хорошо. И государство, так скажем, получили бы свои, так скажем, свои плюсы в виде налогов и так далее. А этот человек просто продал, и все на этом, нету его. Он продал, и все. Какие-либо налогоотчисления он заплатил за это? Я наверняка считаю, то, что нету. Так как до нынешнего года, насколько я знаю, не было требований, чтобы дали, так скажем, свои налоговые отчисления при продаже недвижимости либо движимого имущества. Не было же. Бесконтрольно все ушло, все, нет, не вернешь ее. Да, действительно, да, еще хорошо то, что там эти высотные дома, там по геймплану там предусмотрены. Из-за этого они купили. А еще хочу сказать, рядом со мной
с моим домом есть трехэтажный один дом, который, насколько я знаю, я не знаю, ну, честно, я не разбирался и не лез там в чужие дела. Там поделили внутри и сдают под однокомнатные квартиры. Понимаете? Это все исходит из-за бесконтрольности. Мы когда начнем все это контролировать, я думаю, это только будет плюсы, и, соответственно, никто не будет страдать. Кроме этого, вот хочу в качестве информации довести до нашего населения о том, что на сегодняшний день при начатии какого-либо строительного объекта строительная компания обязана предоставить уставной капитал в размере до 100 миллионов сомов. Это тоже было введено в этом году. И это тоже там были противники, когда вот говорили, ой, как уставной капитал и так далее и тому прочее. Но она сейчас работает. И, соответственно, когда строительная компания начинает ей строить и начинает продавать, уже нашим покупателям уже нету каких-либо рисков о том, что этот объект встанет, либо там владельцы убегут, обманут. Нету. Это было новшество в свое время, и, соответственно, это начало работать и прекрасно работает. Все объекты на сегодняшний день, которые были начаты с 1 января 2024 года, они все имеют уставной капитал. И строительная компания обязана предоставить информацию об уставном капитале, прежде чем продавать эти квартиры гражданам. Обязана предоставить информацию нашим же гражданам, покупателям, можно сказать. Не менее 100 миллионов сомов, да? Да. И исходя из этого, я думаю, это только будет плюс, и мы должны идти на такой шаг, чтобы просто развивать нашу страну и наш город, наши города. Везде новое, но кроме нас. Но об этом открыто надо сказать. А мы чем хуже других, так скажем, государств и народностей? Мы тоже должны развиваться и идти вперед. Еще вопросы? Про количество объектов вы так примерно посчитали? У вас в ведомстве примерно есть данные? Данные есть, но, честно говоря, у меня с собой нет. Сколько Сталина, Да. сколько Хрущева? Да, данные есть, они, соответственно, каждому у нас есть. Но просто сейчас с собой нету, из-за этого не смог вам ответить. Меня тоже правильно поймите, я тоже человек. Еще вопросы, уважаемый журналист, пожалуйста. Не стесняйтесь, мы открыты. Ну, давайте начнем с того, что на сегодняшний день население нашей республики растет. И с хорошими темпами. Ежегодный прирост составляет около 200 тысяч человек. И, соответственно, эти 200 тысяч человек, и они тоже где-то должны жить, правильно? И, соответственно, мы, как государственный орган, регулирующий орган, со стороны государства должна проводиться такая политика, чтобы каждый человек получал свои минимум 15 квадратов. То есть для одного человека по нормам необходимо 15 квадратных метров. 200 тысяч человек мы умножаем, грубо говоря, на 15. Это сколько у нас будет? 300 тысяч. Сколько, если не ошибаюсь? 3 миллиона, да? 3 миллиона квадратных метров. Правильно? Исходя из этого, в нашем государстве ежегодно необходимо ввести в эксплуатацию для нормального жилищного фонда минимум 3 миллиона квадратных метров. А мы на сегодняшний день только достигаем 2 миллионов. И, соответственно, нашим уважаемым президентом было принято такое решение о так скажем, генерации госипотечной компании, которая на сегодняшний день строит многочисленные объекты по всей республике. И это стало первым стимулом, я сразу хочу сказать. Это благодаря нашему руководству страны, когда она реально взялась за проблему жилищного фонда и начала строить многоквартирные жилые дома через госипотечные компании. Да, на данном этапе строится более, так скажем, в крупных сегментах. Это город Бишкек, Ош, Джаллабад, Харакол и некоторые районные центры. Но в будущем, дай бог, госипотечная компания доберется до каждого села. Это необходимость. И когда есть, это все не просто так делается. Это все делается из-за того, что там есть рынок. То есть есть люди, которые готовы это все купить. А бизнес должна конкурировать с госипотечной компанией и уже заниматься строительством новых зданий
уже не только там в крупных городах, а уже в сельской местности. И, соответственно, госипотечная компания, она является флагманом и основным элементом для того, чтобы начать застраивать наши сельские местности. Вот, к примеру, взять по линии госипотечной компании будут строиться многоквартирные жилые дома в селе Джангбарах. Там уже начали строительство. Вот мы же стали все свидетелем, когда наш уважаемый президент за короткий промежуток времени смог построить такое село по новому типу, по новому образцу буквально за 5-6 месяцев. Не это ли, так скажем, событие? А еще раз хочу так подметить о том, что эта работа будет проводиться повсеместно, и, соответственно, компания ГИКа, она доберется практически до каждого села, где это необходимо, где необходимо построить новое жилье. И мы должны только в этом помогать. А что касается проекта реновации, честно говоря, она также будет связана, наверняка будет в будущем связана с госипотечной компанией, и, соответственно, уже будет, так скажем, новые возможности. Да, на данный момент она строит на бесплатно предоставленной земле со стороны государства, но в будущем, когда эта тоже земля закончится и государственная ипотечная компания станет, так скажем, с большими активами, она уже доберется до сегмента реновации и будет, так скажем, выкупать те же самые дома, которые подпадают под проект реновации. Вот вы сказали, что будут два условия. Это сначала инвестиции и государственные бюджеты. Нет, две линии. Две линии. Ну вот про государственную линию можете? Вот государственная линия, это и есть государственный ипотечный. Через госипотеку. То есть они будут выкупать вот эти старые дома? Нет, я не говорю, я не утверждаю то, что будут выкупать. Но давайте не будем, так скажем. Да. Вот расскажите подробнее. Я вам еще раз хочу. Только что же рассказал же. То есть это все в будущем предполагается. Пока нет, Да. Всё понятно. Сразу хочу, уважаемые журналисты, хочу вас отметить то, что я вас попрошу это все выложить в полном объеме с указанием вот этих наших достижений. А то есть такие моменты, когда некоторые наши сайты, когда им нужно, там вырезают, а остальное все пропускают. А хотя мы вчера у ТРК рассказывали вообще про другое, да, мы рассказывали вообще о социальных объектах. А люди, так скажем, можно сказать, некоторые наши сайты вырезали те моменты, которые, так скажем, вообще не касалось этих социальных объектов и начали, можно сказать, пропагандировать. И мне пришлось, честно говоря, с утра вот именно с вами побеседовать и дать всю необходимую информацию. Уважаемые журналисты, очень вас попрошу об этом, чтобы это все доводилось до нашего населения в полном объеме и без, так скажем, без каких-либо поправок и изменений. И без каких-либо там громких слов. Пожалуйста. Очень вас прошу. Еще вопросы? Спасибо большое. Все? Спасибо.